Будут две группы. В одній группе будут борцы э, и девчатки. Взагалі цих курсів познайомити широкий загал зі зброєю, скажімо так, щоб відбувся перший контакт. Журналісти одні з небагатьох категорій громадян в Україні, які мають право на придбання і використання травматичної зброї. Якщо ми хочемо якісь суспільні міфи зруйнувати або змінити, так, нам ми не можемо всі 46 мільйонів людей зібрати. Журналісти якраз це ті люди, які нам всьому можуть допомогти. В цих застріх когось розстріляють, якщо буде оце всяку фігню знімати тут і провокувати мене. Я що провокатор, чи що. Так, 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 так. А я вот умею. Умеете? Показали, постреляли, не, не, смогли, значит не умеете. Вы не будете тратить долю секунды на рывок, и кобура сползла, кобура где-то там чуть здесь, чуть здесь. Вы нарабатываете пункт уже навык, всегда здесь, в одном и том же месте. Средний палец плотно прилегает вот только предохранительный скобу. Безымянный мизинец плотно прилегает только Левая рука плотно охватывает с левой стороны. Плотно охватывает свободный участок рукояти, не мешая хвату правой руки. То есть Положили? Можно. Положили левую Или вот так. Багато людей взагалі не знають, що в Україні існує легальний ринок зброї. Що будь-яка людина може піти і купити в магазині, ну отримати дозвіл відповідно в дозвільній системі МВС і купити зброю там від гладкоствольної до нарізної. У нас можна купити фактично автомат Калашникова, да, який буде там ну, буде сяти обмеження на автоматичні черги, ну або іншу будь-яку стрілецьку зброю, фактично крім пістолетів. Тобто в Україні є ринок зброї, але це чомусь табу. тобто... Багато людей не знають, що вони можуть купити зброю. Багато людей налаштовані так, що зброю треба заборонити. Тобто, міф той, що зброя сама по собі вона може ну, якусь шкоду зробити. Зброя – це всього лише інструменти. никак не мы, поэтому нельзя рассчитывать на оружие. Нормальная реакция. Что-то случилось, да лучше убегу. Убежать с такого плана? Я вас сейчас всех. Забудьте, даже в шутку. Никогда. Будет астроматическое оружие. Это вообще отдельный разговор, это иллюзия. Будет боевое, тем более оружие на том путем удовлетворения амбиций. Это средство в лучшем случае основки конфликта. Только в самом последнем случае это следствие для того, чтобы там кого-то застрелить и причинить ему вред. Это не пафос. Оружие можно напугать. То есть нормально встал, нормально стрелял Так, все разошлись, иначе следующий выстрел будет в корпус. То если вы вот так, бам, это явно качнет, это сам. Оно еще и стреляет. И это будет видно. Они не психологи, они как животные, они чувствуют. Они почувствуют ваш страх, вашу неуверенность. А на такой дистанции затопчет. Спрячься. Запечатлеть, запечатлеть, вот он, вот он, как человек. Ну, так, конечно, отдачу вверх очень сильно, вот отдача именно вверх идет, поэтому вот эти пальцы, они так получаются, ну, наверное, из-за того, что они фиксированы, чуть-чуть царапаются об ручку, да. Вас а, какой у вас ведущий левый Где жать? Куда жать? Профессию девочек, ну, у журналистов, да, у нас такая сейчас она считается а, отчасти опасной, да, потому что иногда освещаются темы, не очень такие гламурные, да, и есть какие-то ситуации, когда могут быть угрозы там или еще что-то. Я думаю, что уметь пользоваться оружием как бы не помешает, mm -hmm. вот, но всегда нужно думать о том, прежде, буду я использовать его, прежде чем вообще взять его в руки, буду я его использовать, смогу ли я его использовать, нужно ли мне это, да, а, потому что оружие это не только право, это еще обязанности и ответственность. Вот. Ну вот, Да. пальцы. One, two, three. что, что Будем в усе. В левом особо, в правом летаке. Да, у вас с курса. Надеюсь, вы стали относиться к оружию немножко по-другому, но тех, кто впервые его сегодня держал. Ну что, ангелы Чарли? не знаю, как дышать. Здорово. Я убила всех. Теперь никого не боюсь, могу спокойно ездить. А вообще с транспорт. Да, нормально. И не скеровый фотоаппарат на товарища, даже если он не заряжен.